Надо было на крышу снять. А? Как мы везли. Надо было на крышу снять, как мы везли. Вот оно, все барахло практически. Слушай, ковер забыли положить. Подстилку от лодки с крыши. Багажник. Вот мы на Двине. До Двины метров 200. Пойдем попробовать половить. Вот мы и на речке. Кто-то растет. Будем пробовать чего-то искать. Ну тут что-то копается уже третий день. А мы снимаем. Чего? Тяню не поймешь что? Ой, едем мы, едем, едем. А не едем? А что там? Рыб. Большой, огромный рыб. Щучка маленькая. Поднимаю сейчас. Мою леску уже собрал до кучи. А Иисус мой. Это кто? Слушай. Великий рыба. Сейчас. Ну, починим. Довольный. Я тебе скажу, большой разницы нету. Тут визуально практически одна скорость. Что я один иду на то, что чуть-чуть быстрее на глист вытаскивает. Не-не. Он, кстати, ведет себя как на динке. Перегонки. Драгрейс на Двине. Все? Пошли. Пришли.